имею право не выключать телефон имею право производить съемку если вы не согласны можете сразу сказать это здесь есть у кого-то возражения я имею право производить съемку я ее я воспользуюсь своим правом я пользуюсь своим правом я произвожу съемку если у вас есть какие-то возражения каждый из вас может сказать свои возражения пожалуйста вы против съемки я сюда пришел решить свою проблему гражданскую. а точнее говоря, выключите. по вызову судебной исполнительного инспектора. Телефон, и мы сейчас будем решать эту проблему. Будем выяснять обстоятельства. Еще раз объясняю. Я имею право производить съемку. Предупреждаю всех, чтобы это не являлось секретом, что это будет все записано на видео. Если есть какие-то возражения, пожалуйста, вы можете все изложить свои возражения сейчас. Выключите, Обосновываясь на законодательство Украины. пожалуйста. Я не выключу телефон. Телефон вот у меня выключен. выключен, сейчас включена видеокамера, и все будет снято на видео. Вот вам ручка, вот вам листик бумаги. И вложите здесь все, что считаете необходимым. К вашему поводу сегодняшнего дня. Можно где-то приспеть? вы и пишите. Мне неудобно, стоя, писать Но заявление. Вы да. Стоите, пожалуйста, положите телефон и пишите. Мне неудобно, стоя, писать Я заявление. Здесь нельзя, видите, не разрешают девочки. Положите свой телефон и пишите. Вы обязаны предоставить мне место, которое соответствует данной обстановке. Данной обстановке соответствует месту написания заявления. Это стол и стул. Элементарно. Я для того, чтобы написать заявление, вы обязаны предоставить мне место, необходимое для написания заявления. стол и стул. Совершенно верно. Я в государственной установке Украины, правильно? Мы не ошиблись государством. И у меня вопрос. Это Вы хотите мне Украина... какие-то претензии предъявить? Это таки... Я пока вам не предъявляю претензии. Вы видите я меня первый раз. раз. Мы приехали сюда на официальный вызов. Я пытаюсь выяснить все моменты, обстоятельства, что здесь произошло. Вы здесь включили телефон, видеокамеру. Видеокамеру, да. Я включил видеокамеру. Я вас прошу, нормально, я не Я не отключу видеокамеру. Берите, пишите, что здесь Видеокамеру происходит. я не отключу. Для написания заявления ваша обязанность предоставить мне место Никакого для написания нет. заявления. Стол и стул. Я сейчас

Ну, а вы в имею право быть в очках. В госучреждении я могу я обязан снять шар. А камеру я не уберу. Не уберу. Я имею право не убирать видеокамеру. Я имею право производить съемку всего того, что из того, что здесь происходит. Видеокамеру я не уберу. Совершенно верно. А вы будьте добры выполнять качественно вы свои обязанности. Вы, вы, вы врете мне. Вы хамите мне. Прямо здесь вам доказательство. Вот эти вот, это мои дела, по которым вы обвиняете, что я... Я вас не обвиняю. Я говорю, Для чего вы меня не сегодня вызывали? Я, сюда? вы читаете внимательно документы, которые вам приходят. Для чего вы меня сегодня вызывали? Я вам вы... вы... читайте документы. Я думаю, это разные фамилии. И разные люди. Вы наложили, вы ответственный вы ну, ну, исполнительный... Вы исполнительный инспектор, который наложил арест на мое имущество. Правильно? Абсолютно верно. На основании чего вы наложили, да. На основании решения суда. Конечно. Я не в курсе никаких да, решений суда да. вообще. Да. Помимо да. того, что решения суда да. вынесены да. на основании да. суммы, которые предъявляются к оплате. Они не соответствуют да. действительности. Да. Без проблем. Так, Но через я через, сюда я для я чего приехал? Прошу, не надо, ск... Я не скандалю. я вас опрошу.